Пациент Саньонг, двухлитровый турбодизель, течет радиатор двигателя. Вот там уже с центра такое пробитие, вытекает. Скинули бампер, здесь меняется он со съемом бампера, сняли бампер, сейчас будем менять установить новый радиатор, зальем новый антифриз и заменим масло в коробке. Вот человек взял тоже масло в коробке. Радиатор у нас вот такой лузаровский. Новый радиатор установим, и больше течь она не будет.